Привет, дорогие друзья, с вами Дмитрий, и это видео рубрика «Неплановый ремонт». И сегодня у нас на обзоре вот такой пациент Honda Dio AF62. Причина здесь: плохо тянет и не хочет набирать оборот и чихает в трубу. На первый взгляд причин бывает очень массово. Как этот двигатель четырехтактный, клапановый, то в первую очередь я хочу проверить клапана, зазоры. Потому что каждую 1000 километров нужно регулировать клапана. И так как побежал у меня больше 1000, то нужно отрегулировать клапана. И сейчас мы этим займемся вместе с вами. Для того, чтобы добраться до крышки клапанов, нам надо сперва снять крышку багажника сиденья. Раскручиваем 6 болтов, снизу 2 на 10 и сверху 4 на 10. Откручиваем и снимаем багажник вместе с сиденьем. Итак, друзья, сиденье мы сняли, багажник с сиденьем. Сейчас будем откручивать вот эти две пластмасски. Вот у нас здесь у нас 4 болтика. И вот эту переднюю от аккумулятора надо снять. И тогда мы уже залезем до крышки клапанов. И будем откручивать крышку клапанов. Вот такое состояние у меня. Все грязное, конечно. Итак, друзья, я снял две пластмасски, которые я показывал. И сейчас уже добрался до крышки клапанов. Сейчас нам нужно открутить вот эти два болта. Откручиваем два болта и крышечку берем и скидываем ее на низ, туда, потому что она сюда не выходит. Я беру ее боком и скидываю на низ. Сейчас отключаем сапун, отключаем клеммы вот эти и откручиваем крышечку. Будем смотреть, что там у нас, какие зазоры у нас уже. Если будет мало или клапан прижатый, то будем исправлять эту проблему и ставить новые зазоры. Итак, друзья, нам выставить зазоры на клапанах, нам нужно ключик на 9. Берем ключик на 9, откручиваем вот здесь контргайку, отжимаем и выставляем. Берем щуп. Я взял щуп на 10-15 миллиметров. Я лучше сделаю побольше, не так чаще разбирать. Мне лучше пусть чуть-чуть закатять, потому что я не хочу часто разбирать. Отрегулировал клапана раз в год, и на этом хватит. Откручиваем вот гайку на 9, берем щуп и выставляем на 0,5 и 0,10 миллиметров. Я для себя сделал чуть больше, мне так надольше хватает. Ставим распредвал, чтобы он нигде не был прижатый. Вот, и тогда выставляем зазор. В данный момент я посмотрел, и все у меня сейчас на впускному 0,10 и на выпускному 0,15. Я буду уже собирать крышку клапанов. Уже я все выставил. Я закрутил крышку, поставил насвечник, поставил провода сюда, два провода, сюда идут два провода, поставил сапун, крышку клапанов я собрал. Сейчас осталось мне поставить вот эти две пластмассы и багажник с сиденьем, и можно пробовать заводить. Все это заняло, регулировка клапанов у меня около 15 минут. Здесь ничего сложного нет. Снял багажник с сиденьем, снял две пластмасски, открутил крышку клапанов, скинул на бок крышку, потому что она сюда не выходит. Она сюда не выйдет никак. Только ее можно скинуть на бок. Туда, вот. И себе отрегулировал клапана. Выставил какие положенные зазоры. Там на впускному 0,5, а на выпускному 0,10. Берешь вот такой щуп. Выбираешь 0,5, но я себе поставил 0,15, потому что я не хочу часто разбирать. Пусть чуть-чуть немного стукает, но мне лучше так, чем разбирать еще раз там, через
полгода. Ну что, дальше будем собирать. Собираем уже, будем пластмассу. Соберем вот эти, сейчас скидаю на место все, сиденья. И буду пробовать заводить. Послухаю звук, как поменяется, потому что он немного плохо тянул и немного в трубу выхлопную стрелял. Ну, соберем и увидим, как оно. Так, друзья, собрал я под пластмассы, закрутил. Сейчас мне осталось еще аккумулятор тут закрутить, крышку аккумулятора. Собираем ее. Надо почистить каналы. Тут сильно грязно. Эти каналы надо вычистить от песка. Аккумулятор у меня уже дохлый. Аккумулятор здесь надо уже. Совсем старый. Так, собираем крышку. Вставляем ее в пазы. И хлоп. И есть. Такое дело. Так, осталось только сиденье с багажником установить. И можно заводить. Так, друзья, я собрал уже сиденье, закрутил. Сейчас будем пробовать заводить. Если это видео наберет 50 лайков, то я сниму еще видео про Honda Divo. Если кому-то будет интересно в этой теме, так как у меня неплановый ремонт, я для себя это делаю. Так, заводим. Отличный мопед, очень быстро заводится, мне нравится. Совсем холодный. Такой видеообзор сегодня был на моем канале. На этом видео все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если видео наберет 50 лайков, продолжение следует. До новых встреч, пока.